Стивен и его отец – заядлые путешественники. В дороге они привыкли обходиться без множества удобств, так привычных жителям современных мегаполисов. Маршрут мужчины заблаговременно прокладывают с помощью интернета, договариваясь насчет приюта с владельцами ферм на своем пути. В этот раз, впрочем, местные хуторяне приготовили для странников совершенно особый сюрприз. Мужчины немало удивились, увидев, что предлагаемое им укрытие оказалось старым школьным автобусом. Владельцы поставили потрепанное транспортное средство в лесу, рядом с ручьем. Издалека путникам и вовсе показалось, что автобус там просто бросили догнивать. Однако внутри мужчин встретил неожиданно теплый прием. Оказалось, что бывшее транспортное средство было специально переоборудовано в своеобразную избушку на колесах. Хижина, в которую перевоплотился автобус, получилась на редкость уютной. В таком домике можно жить. Конечно, электричество в автобус никто не проводил. Тем не менее, в качестве приюта для путешественников он отлично сгодится. Да, это не пресловутый дом из писаного авиалайнера, но и такой бывший автобус оказался вполне достойным местом для отдыха людей, уставших от прелести цивилизации.